Спасибо, что были с нами в этот тяжелый день. Нам осталось, как я уже сказала, раз 500 миллиардов все намыть, и мы приступим к самой потрясающей части обживания на новом месте. Сегодня среда, и мы последний раз приехали в нашу студию. Сейчас я буду тут все быстренько мыть, приводить в порядок. Андрей поедет сдавать машину. У нас просто миллион дел. Нужно отключить электричество еще и воду. Нужно посмотреть машину на покупку, которую пригонят сегодня в Авейру. Купить всякие последние вещички и еще пройти маршрут. Я надеюсь, что мы успеем, но это, конечно, остается на последнее. Правда, погода в Авейру замечательная. У нас наверху в деревне в горах был мрак. Здесь небольшие белые облачка, голубое небо, солнышко. Короче, чувствую, нас ждут веселые 4 месяца в деревне. Жалко, стол не закрывает вот эти сколы, которые не закрасились. Конечно, для вида просто протираю холодильник. Особо времени нет, но чтобы какая-то грязь не бросалась в глаза, и знаете, вообще я не представляю, насколько пристально будет выглядеть этот процесс сдачи. Это наш первый раз в Португалии, да мне кажется, сами португальцы друг от друга довольно сильно отличаются. Хорошая новость, что нам ни разу не повышали цену. То есть, в целом, наверное, эти люди не жадные, и, возможно, им будет пофиг на какие-то микроскопические штуки, которые мы тут за 3 года учудили. В целом, 3 года — это супер большой срок. Вот сколько мячиков было обнаружено под диваном. Хорошо, что я туда заглянула. Если честно, я уже вообще не волнуюсь, потому что мы сделали все, что могли. Дальше будь что будет. Кажется, это все, ребят. Я все убрала. Здесь больше нечего делать. Через минут 10 придет Андрей, отпустит меня, я убегу. И потом еще минут через 10 должна прийти хозяйка с агентом и принять квартиру. Пожелайте нам удачи. Напомню, шторы, скол на раковине, сколы на стенах и духовка. Вот 4 проблемки. Надеюсь, это как-то будет компенсировано потрясающей зеркальной стеной и в целом тем, что мы приложили много усилий, перекрасили, купили новый чехол, намыли все. Я даже успела помыть балкон. Это просто шок, я на это не рассчитывала, но там тоже сейчас красивенько. Осталось только представить, как мы заходили сюда 3 года назад, еще не знаю, что нас ждет, еще даже не имея этого канала. Очень боялись, что мы никогда не снимем квартиру. И наконец-то ее сняли. Это было настоящее счастье. Еще с нами была моя самая любимая кошечка Варя. Мне очень жаль, что вы ее не знаете, если вы ее не знаете. Погода в Авейру настоялась еще больше. Посмотрите, просто какая красота. Вайбы, если честно, какие-то весенние. Я иду в торговый центр, надеюсь подзарядить там телефон и купить наконец-то подарочек своей Лиле. Уже через месяц я поеду в Финляндию. Даст бог, к этому моменту смонтирую это видео. Очень хочется оперативно вам показать все, что у нас тут происходило, чтобы вы узнали об этом не через полгода, когда мы уже съедем с этого дома. Ну что, Андрей сегодня у нас сдал квартиру, сдал машину и посмотрел еще одну на покупку. Сейчас обо всем вам расскажет. Давайте помучаем его вопросами. Во-первых, я очень рад, что мы сдали машину, и все прошло хорошо. Уже успел посмотреть другую машину, но на покупку, сделал тест-драйв. И это все, напоминаю, без прав он делал. В этом, на этой эйфории пошел сдавать квартиру. Они опоздали на 10 минут, все так посмотрели, но мельком, и пошли к шторам зацепки. 250 евро. Я такой немножко прифигел. Говорю, ну давайте хоть за зеркала делайте нам скидочку. Она говорит, ок, тогда 200 евро. Все, на этом порешали. Депозит был 1250, минус 200 евро, вот 1050 они вернут. Я, если честно, не расстроилась, потому что Reels с этими шторами 4 миллиона просмотров набрал. Может быть, того стоило. Нет, не стоило 200 евро, что я говорю. Мы хорошо справились, я не ожидала, что мы совсем так быстро разберемся, и будет хорошая солнечная погода. А это значит, что у нас есть время и возможность пройти последний маршрут по нашей книжечке Сазл
Азулежу. Внутри нее 4 маршрута разной тематики по Азулежу, то есть плитке Авейру. Первый маршрут — это сине-белый Азулежу, такой самый классический, у нас вокзал в Авейру такой. Этот маршрут мы прошли, мне кажется, 1,5 месяца назад. Второй маршрут Азулежу де Падрау. Это вот как раз такие, видите, образцы, когда повторяется рисуночек. В Португалии очень много таких домов, вы, безусловно, про это сами знаете, если тут бывали. Третий маршрут — это Артенова. По-русски этот стиль на французский манер называется Арнува. Самый шок, что в Авейру даже есть такой музей, и там, если вы вдруг захотите, вы сможете урвать подобные книжечки. И последний маршрут, 4-й, который остался на сегодня, это муралы. В Авейру действительно много классных плиточных муралов. Сейчас мы с вами пройдемся и быстренько их посмотрим. Большинство из них связано с традициями региона. Это рыбалка или выпаривание соли. Мы подошли к первому месту. Андрею приходится ходить с шваброй и пылесосом, но он ничего, улыбается, не грустит. Мне очень нравятся вот эти рыбки. В конце видео будем обсуждать, какой мурал понравился больше всех, так что, пожалуйста, мотай на ус, так сказать. И все, мы уже двигаемся ко второй точке нашего маршрута. Тут, конечно, как-то ужасно стоят машины, так что мы ничего не сможем нормально сфоткать. Спасибо. Ужасный ветер, вам, наверное, ничего не слышно. Вот бы, да, пользоваться микрофоном, который вообще-то тут входит в набор. И мы у следующего мурала. Недавно этот мурал был отреставрирован, еще бы чуть-чуть, и мы бы не увидели его, проходя по этому маршруту, но мы успели. Опять привычная нам тема рыбалки, добычи соли, традиционные промыслы и все такое. Интересная деталь, что этот мурал объемный. Может быть, этого не видно издалека, но вблизи очень красивый и впечатляющий. Только посмотрите, например, на эту чайку. Чудесный человечек. Издалека он, наверное, выглядит прилично, а вблизи у него просто, обозначено лицо. Если бы я лепила, у меня бы получилось, наверное, примерно так же. Я не знаю, что говорить. Я теперь чувствую себя, как будто я должна постоянно что-то говорить с этим микрофоном, и мне ничего не приходит в голову. А вот и следующий мурал. И это опять лестница. Вы можете себе в это поверить? Вы можете себе это представить? Вы можете в это поверить? На что похоже? Или на цветок. Изображения, украшения, знаковые. Вспоминать многогранный. Ничего не поняла. Смотрите, здесь португальский кондитер готовит какой-то прекрасный десерт с желтками. Фан-факт, по-моему, раньше белки использовали как клей для лодок, поэтому оставалось много желтков, их надо было как-то использовать. Прекрасный вот этот овощ-молиш, на котором в то же самое время женщина рисует какой-то кораблик. Реально я не видела ни разу такую. По левую сторону от меня женщина кушает сардину. Мы подошли к следующему Азулежу. Много раз тут ходили, но я никогда не обращала на него внимания. Смотрите, тут опять у нас пешка, то бишь рыбалка. В книжке написано, что это русалка, держащая рыбу. Я бы сказала, что это какой-то чувак на лодке поймал рыбу. Какая же это русалка, если у него пятка? Мы приехали на такси к следующему муралу, пропустили один, потому что он находится в отдалении у университета, а мы немножечко опаздываем. Тут у нас не лестница, а туннель. Это было сделано в 2011 году. Если честно, я представить себе не могла, что вот это вот войдет в маршрут. Я тут, кстати, часто бегаю. Простите, бегала. Совсем недалеко от нашего дома, и нам как раз под железнодорожными путями нужно проходить, чтобы попасть в основную часть города. Еще один мост находится вот там. Он тоже отделан плиткой. Мне кажется, что та немножко поинтереснее. Там хотя бы рыбки. Здесь вообще какие-то круги в квадратах. Выглядит немножко странно. Но я восхищена, что люди это любят, ценят. Эти муралы получали какие-то там первые места на каких-то соревнованиях. Вау! А тут, кажется, можно взять себе на память кусочки плитки. И очень быстро мы подходим к финальному муралу нашего финального маршрута. Вы можете себе представить? Это прям рядышком с моим залом, куда я ходила раньше, в самом центре Авейру. Тут стоит городская елка, тут проводят всякие фестивали. Тут старт и финал марафона. Короче, все дороги ведут сюда. И этот мурал, представляете, был сделан в 22 году, в том году, в котором мы приехали в Авейру. Опять подводная сцена, опять рыбы. Сейчас подойдем, посмотрим поближе. Тут два человека встречаются друг с другом из кучи всяких небывалых морских существ. Это все фантазия на тему того, что может происходить на дне канала Авейру, рядом с которым этот мурал расположен. Мне кажется, это очень красиво. Отличное завершение маршрута.
и нашего пребывания в Авейру. Это место для нас супер родное, так что если вам понравится это видео, то снимем большое видео про Авейру, что тут делать, куда ходить, про места, рестораны и так далее. Есть такая идея, дайте знать в комментариях, если хотите это увидеть. Вчера было 31 октября, мы пекли печенье и отнесли соседке. Сегодня нам перепал ответный подарочек. Яйца, овуш, просто не дают мяте покоя, она сходит с ума. Мята вообще деревенская душа. Чибола, я опять неправильно сказала, сибола, абобара и кужет. Вот такая у нас деревенская жизнь. Еще, кстати, соседка сказала, что она каждый день ездит в Аузелу работать, и если что, может взять нас с собой в 8 утра. Это очень удобно, но тогда нужно будет разговаривать. Но мы нормально поговорили, узнали, что она родилась в соседней деревне, узнали, что собаку их зовут Рекс. Рекш. Джей знакомится с настоящим поденгу. Дружок, он вообще не хочет с тобой что-то, да, дружить? Надо же быть такой аккуратной собакой. Джей, познакомься. О, Джей, нельзя. Кость какую-то жрет. Проходите, мистер Джей, на свое новое место. Так классо. Смотри, у тебя там целые 2 места. Привет, друзья! Для вас прошло всего ничего, а для нас целых 3 недели с момента, как мы сдали квартиру. Не шуми вот так дождевичком. Это будет сильно слышно, не шуми. У нас есть хорошие новости. На этой неделе, буквально несколько денечков назад, мы купили машину. И сейчас Андрей расскажет вам про всю его эпопею с правами. Когда мы придумали, что мы будем жить где-то в деревне, мы думали, что у нас уже будет машина. Я подался на замену прав 15 сентября. За месяц я подам физически, и мне дадут временные права в Португалии. Но вмешался португальский рандом, и в итоге мы ждали целых 2 месяца. И в понедельник Андрею одобрили эту замену. Во вторник он поехал и быстренько получил временные права, сдал свои российские права, и в среду уже забрал машину. Мы смотрели ее раньше, уже выбрали, отдали залог. В общем, купили мы ее за 7500, и это Ford Fiesta. 3 дня мы счастливые обладатели машины, каждый день куда-то ездим. И, как я уже сказала, прошло 3 недели с тех пор, как мы поселились в деревне. И я обещала вам, что как только мы немножечко обоснуемся, немножечко поймем, что кого, я обязательно вам расскажу. Нет, шумно будет. Тогда включай безопасность превыше всего. Но начнем мы не с нашей деревни. Сейчас, пока еще светло, мы едем в ближайший городок Ваузела. Пока мы были без машины, Андрей ездил туда на велосипеде. Если до Ваузелы добраться можно за 20 минут вниз под горку, то обратно нужно час фигачить с этим велосипедом. Зато теперь вот дорогу наизусть знает и едет без навигатора. Среди хозяйских книжек были обнаружены всякие буклетики. Вы помните, что буквально несколько минут назад мы ходили по Авейру. А здесь у нас вот такая книжечка пеших и велосипедных маршрутов по Ваузеле. Первый же маршрут здесь Носа Синьора ду Каштелла, 7,6 километров. Собираемся мы вот это сейчас вот посетить. Даже есть отдельная книжечка про Носа Синьора де Каштелла. Как всегда, у нас тут есть указатели. Вот она Ваузела. Посмотрите, вдруг там сейчас будет ужасная погода и будет ничего не видно. И вот мы приехали в Ваузелу. Смотрите, какая тут осень. А вот и наша машина. Такая вот красотка. Ford Fiesta 2011 года. Она стоила чуть-чуть дороже рынка. С учетом того, что мы поменяли детали и дают гарантию, приняли решение все-таки покупать ее. Джекушка надевает свой костюм противодождный. Буквально 2 часа назад мы кушали, и было солнце. Опять прошел ливень. Конкретно в эту секунду не капает, но в любой момент может начать. Так что проблема в том, что весь этот влог мы снимаем на камеру, а под дождем на камеру снимать нельзя. Так что как только будет капать, я буду камеру убирать. Не знаю, что успею вам показать. Надеюсь, что-то успею. Где бы под крышу встать, вот это было бы хорошо. Все это время у нас единственным развлечением были трейлы. Так что сейчас первым делом, приехав в Ваузелу, мы побежим по маршруту Носа Синьора де Каштелла. И вообще покажу, что там на финише будет, потому что, бегать и по горам под дождем и снимать — это какое-то самоубийство. Мы здесь. Мне чем-то это напоминает пику. Почему мы с Андреем такие чокнутые? На лошадях нельзя! Они выбрали супер комфортные прогулочки. Забегаем в лес! Джей, побежали! Догоняй! Кажется, это реально маршрут по старой
железнодорожной дороге, потому что тут даже есть туннель. Офигеть, очень красиво. А Джей уже убежал. Я теперь тут фотографию хочу. Надо сюда вернуться в хорошую погоду. Я очень люблю такую погоду. Только ты не в фокусе. Итак, друзья, мы на середине маршрута, сделали небольшой привал, начинает темнеть, идет ужасный ливень. Мы мокрые просто насквозь. В какой-то другой церкви под крышей козырьком стоим, немножко передыхаем. Мне кажется, Джей просто в шоке. Вот бог, вот молодец, настроил тут всяких штук. Не скармливаю все. Часть пути была по такой зеленой дорожке, но в итоге нам пришлось свернуть. Сейчас мы бежим вверх по такой колсаде, плиточке. Немножко тяжелее, и дождь уже чувствуется, да, неприятно. Но я же сказала, сейчас все выльет. Мы очень вовремя сюда пришли. Вот, видите, даже посветлело. Пойдем с Тави, нам сюда. Как рад. Хотелось бы, конечно, домой, но мои родители дурачки, поэтому мы идем дальше. 2 спортсмена. Где папа? Джей, назад не получится, только вперед. Немножечко поздно вышли, немножко потемнело. Ну что сразу расстраиваться? Ну мы же не умрем в конце концов. Смотри, зато облака уже собираются. Дождь кончился. Над нами вообще небо. И мы дошли до вершины маршрута. Вот там церковь, в которой мы шли. Но если честно, мы так устали, что даже не понимаем, стоит ли туда подниматься. Как вы понимаете, уже темно. Нам еще спускаться вниз. Что-то пошло не по плану. Самый прикол, что тут есть дорога. Мы могли просто приехать сюда на машине, но нет. Мы по старой привычке поперлись пешком, шли через лес какой-то непроглядный, просто под дождем. Знаете, сколько раз он вставал на пути и такой: нет, пойдемте назад. Тебе нравится с мамой и папой тусоваться? Давайте все вместе подумаем, что нам теперь делать. Ну что, тот самый долгожданный вид после любого хайка. У меня след от фонаря на лбу, а у Андрея еще сам фонарь на лбу, потому что стемнело. Мы спускались по лесу, по каким-то тропинкам, но, как видите, нашли нужный путь, и все, мы дошли. Давай, все, его даже не надо упрашивать. Да, правильно, потряси там, чтобы было помокрее. Как вы поняли, мы дошли до церкви, но не стали туда подниматься, немножко посмотрели на город сверху, но уже смеркалось, так что решили идти назад. Я предлагала Андрею доехать сейчас до туда, на машине выйти и прогуляться, потому что там есть подсветка, но он ни в какую, говорит, в следующий раз поедем, я обязательно вставлю сюда кадры, покажу вам, какая там красота и вид в хорошую, надеюсь, погоду. А сейчас поедем домой отогреваться в ванне и у камина. Пока я тут переодевалась в сухое, Андрей сбегал мне за горячим чаечком, булочками из ваузелы. Мы такие уже пробовали. На самом деле это похоже на овушмоле, что в таком очень сухом, тонком тесте. Я не представляю, как они его делают. И если честно, нам понравилось больше, чем овушмоле. И я очень хочу попробовать вот эту вот. Неужели это что-то не с яйцами? Думаешь, яйца? Да. Вкусно? Не знаю, не уверена. Это называется ваузелина. В каждом уважающем себя городке в Португалии есть свой десерт. Почему у нас такого не случалось с прокатными машинами? Пустите пылесос, он с радостью все уберет. А вот теперь точно в горячую ванну и к камину. Мы снова с вами. Правда, сегодня уже не суббота, а воскресенье. Чего-то вчера мы пока отогревались в ванне, приходили в себя, уже как-то не было энергии снимать. Тем более, когда мы подъехали к дому, к нам выбежали соседи, предложили нам побежать куда-то, непонятно куда, непонятно сколько и непонятно зачем. И, конечно, я почему-то, не думая вообще, сразу согласилась. Андрей, мне кажется, был в шоке. Утром мы бежали аж 13 километров под ливнем куда-то в гору, набрали высоту полкилометра. Капец, в горах сложно бегать. Они чокнутые, я в конце все время. Маша там улепетала с этим дедушкой 65-летним. Смотрите, какая красота осенняя. Сложно. Особенно после вчерашнего. Маша не может выйти на связь, потому что она все еще держится с дедушкой. Они, наверное, уже добежали. И прибежали на какой-то праздник с домашними животными, где выбирают лучшую корову, лучшую козу, лучшую овцу. Была ужасная погода, поэтому мы просто там чуть-чуть прогулялись, купили курицу, там, знаете, готовят много всяких португальских штуковин. Мне подарили сардинию, я только что съела ее вместе с хвостом. Ты нормальный? Очень вкусно. И дальше поехали в гости к друзьям нашей
наших соседей, там все это кушали, пили вино, общались на португальском, на минуточку, так что мозг немножко сломался, по-моему, мы вообще ничего не снимали в гостях, было неудобно, но я это все веду к тому, что вернулись мы домой, снова промокшие и снова после какого-то хайка-забега, но сегодня пораньше, так что успели даже поспать, снова приняли горячую ванну, и сейчас приступаем к нашей обычной вечерней рутине. Хочу взять вас с собой, чуть-чуть показать, как мы тут живем, и заодно поболтать, рассказать всякие апдейты, и на этом, я думаю, закончить это видео, так что давайте присоединяйтесь. Первым делом разводим камин. И это выход Андрея, конечно. Вот такой небольшой у нас камин. Ого, сколько золы, я такого еще не видела. Пишите в комментариях, что делать с целым пакетом золы. Мы пока только нашли один лайфхак. Да, мы используем золу, чтобы чистить это стекло от копоти. Мне ChatGPT дал вот такой лайфхак. Вау, просто офигеть. Сколько грязи. Посмотрите, как оно хорошо отмывается. Представляете, а есть какие-то дорогущие средства, наверное. А оказывается, можно просто брать золу, вот так вот протирать. Андрей делает это практически без усилий. И все, у нас чистенькое стеклышко, и можно снова смотреть на огонь. Как-то так выглядит наш вечер обычно. Андрей занимается камином, готовит, я работаю, монтирую или вяжу. Вот, сделала себе такой чехольчик. Очень давно хотела сама сделать принт именно в таких цветах. Хочется еще связать, чтобы кому-нибудь подарить, конечно. И какие наши впечатления на данный момент? Если честно, я думала, что вот мы приедем, разберем все вещи, наведем тут уют. Уют мы, конечно, навели, но на этих первых шагах, вот на полочке тут расставить одежду, разобрать, все и закончилось. Остальные вещи мы просто сложили в один угол, много убрали вниз в подвал, поставили в комнату, которой мы не пользуемся, там просто все заставлено ненужными вещами. Как-то к остальным всем коробкам я привыкла. Но сегодня я хочу наклеить фотографии на стену. У нас есть вот такой красивущий скотч, куча всяких открыток и фотографий и две стены. Стена Андрея и стена моя. Поехали выбирать и покажем вам, выберите, чья композиция будет лучше. Можно я сразу сдам. Нет! Билетики из Грузии, оттуда не будет влога, но в Телеграм и в Инстаграм рассказывала, можете посмотреть. Нам очень сильно понравилось наше путешествие, на память остались такие очень красивые билетики в кино. Наша коллекция тематических португальских марок, смотрите, это 25 апреля, а это Том и Джерри. Как это использовать, когда это все такое красивое? Из Доломит когда-нибудь выйдет влог. Смотрите, какая прикольная открытка. Это даже не открытка, это просто какая-то рекламка, которую можно было взять бесплатно в инфоцентре. Мне очень нравится. Моя самая любимая наша фотография. Самая милая открытка из всех милых открыток. Это я тебе дарил. Смотрите, как Джей там уселся только что. Да я уже выбрала с туалетом. Это, смотрите, Света нам прислала, когда они были в Грузии. Тут написано с любовью и огромным желанием погулять в горах однажды вместе. И мы Да? были в этом же месте. Конвертики, которые мы писали на Новый год прошлый. Что нужно сделать, чтобы открыть этот конверт? Открыть, когда выступлю перед аудиторией на английском. Кажется, пора тебе открывать. Мне тоже пора открывать. Тут написано, когда получишь ВНЖ. Тоже открою. А, я уже открыл, блин. Почитаем, что мы тут понаписали. У меня хорошая память, я не забываю таких вещей. Сюрприза для меня никакого не было. Я выбрала! Мне кажется, что надо было наоборот, вот эту более такую откосую сторону сюда, а такую плавную сюда, но переклеивать, конечно, уже не буду. В целом получилось, по-моему, очень даже неплохо. Может, я еще сюда что-то повешу. А это противоположная стена с результатом Андрея. Мне кажется, очень прикольно. У него такая вытянутая штука. Тут тоже рядом у нас сейчас красиво стоят цветочки. Просто предвкушаю, как буквально через несколько недель мы будем все это отдирать. Столько радости приносит наткнуться взглядом на какую-то знакомую открыточку или фотографию, что я считаю, что это того стоит, особенно когда ты далеко от дома, еще неизвестно, когда мы сможем повесить где-то свои фотографии надолго. Надеюсь, что скоро. Конечно, не без недостатков здесь, несмотря на то, что очень тихо, животные ведут себя более спокойно, безумно много пространства, я не монтирую в кровати, потому что у меня много других опций. Даже без машины мы справлялись, как только мы заехали, мы закупили еды на месяц, все было супер, это вообще никакие не сложности. Из самого неприятного это насекомые, у нас живут какие-то уродливые сороконожки, обязательно подсниму, если в следующий раз увижу. Во-вторых, прохладно, я очень люблю теплую
теплую одежду, мы постоянно включаем обогреватели и топим камин по вечерам. В целом это тоже терпимо, но я думаю, что с маленькими детьми или если вы очень чувствительны к холоду, вам будет неудобно. У меня вообще ни бровей на этой камере, ни ресниц. Я не знаю, пишите в комментариях вообще, как вам влог на камеру. Возможно, я еще до вас пойму, что это ужасно и больше мы на нее снимать не будем. Держать очень удобно, с зарядкой, там, с гигабайтами, все супер, но я не уверена насчет картинки, мне не нравится широкий угол, мне не нравится цветопередача, стабилизация супер, смотрите, как мы можем. Ой, так я не хотела. Ну, еще, конечно, отстой, что нельзя снимать под дождем. Сезон дождей в Португалии никто не отменял всю зиму, понимаете? Мы официально переехали, потому что мы закончили снимать влог про переезд. Садимся ужинать. Посмотрите, какая потрясающая перед нами кумида. И спасибо большое, что посмотрели это видео. Буду рада, если вы напишите нам какой-нибудь хороший комментарий, чтобы подбодрить Андрея, и он больше готовил мне кушать, чтобы я больше монтировала. Все, будем кушать. Пока-пока! Пока-пока. Ты так решила? Вот так вот? Это где? Мы туда едем. Германия! Мне туда надо. Знаете, я просто обожаю эти рандомные заставки на рабочем столе, потому что я собираюсь посетить их все. О, мы не рассказали эту историю. В понедельник у меня на рабочем столе появилась заставка, и я такая, ой, что-то красивое смотрю, а это север Испании, в который мы собираемся ехать. Но у нас не было машины, не было прав. Все выходные я очень сильно из-за этого расстраивалась, а в понедельник мне вот такое еще издевательство. Просто заставка на компьютере с этого места. И что вы думаете? Именно в понедельник Андрею одобрили права, и теперь у нас есть машина, и, возможно, все-таки путешествие это случится. Новогоднее путешествие по северу Испании, заедем во Францию и, может быть, даже в Андорру. Короче, я собираюсь все снимать, но только если вы будете подписываться и если это будет для кого-то нужно. Если Маша монтирует видео, значит, это кому-то нужно. Все, теперь точно. Все, пока-пока.